Всем привет! Сегодня снова второй день подряд провели на водоеме с сопряженным сокой. Отловили на безмотылку, ловили на ту же мормышку 0,6 грамм. Хотели улучшить наш вчерашний результат. Вчера было неплохо, весело, рыбка клевала хорошая. А все, что из этого получилось, увидите в этом ролике. Вот, первая поклевка. Опа! Серег! Ух, на самом верху. Ох, Серег, на самом верху. Задрал высоко очень.
густера. Вот и подошел к концу второй день нашей рыбалки на данном водоеме. Ловили снова на мормышку 0,6 грамм, на безмотылку. Пришли сегодня на первую точку, где вчера неплохо половили и были хорошие сходы. Но, к сожалению, там ничего путного выловить не удалось. Уже в 3 часу дня нашли рыбку, половили ее. И вот что у нас из этого получилось. Несколько окуней, вот таких вот. Густерка. Результат, конечно, хуже, чем вчера. Но ничего, в следующий раз, я думаю, обязательно улучшим. На этом все. Всем пока.